Можно ли сделать не прямую трубу камину, а колпак? На печном форуме на каком-то я читал, что так делают. Вот если взять это окно портала, делают дымосборник. Вот. Допустим, так вот. И в дымосборник вставляют круглую нержавеющую трубу. И вроде как, когда огонь горит, дым сюда поднимается, нагревает вот этот массив дымосборника и уходит сюда. Вот именно так я не делал, но я пробовал делать вот этот колпак из кирпича. Вот, то есть вот примерно так. Схематично, если нарисовать. Вот окно портала. И подвертку вот эту я делал на высоте 4 ряда от верхней грани окна портала. То есть 280 миллиметров. Вот, проверить хотел, будет ли работать колпаковый камин. Возможно, я что-то не так понял. Вот, но он у меня дымил. То есть, ну, у меня была здесь стеклянная дверка размером 40 на 40. Дымоход был пятерик, то есть 26 на 13. И он поддымливал с открытой дверкой. Больше я так не экспериментирую. Порекомендовать вам колпак я не могу. Как соединять дымоходы каминов по этажам? Ну, желательно, если вы точно знаете, что у вас камины будут топиться одновременно, то лучше сделать для каждого камина отдельный дымоход. Вот на первом этаже камин, у него свой дымоход. На втором этаже камин, тоже отдельный дымоход. Но из практики одновременно камины топят очень редко, их вообще очень редко топят. 90% моих клиентов свои камины топят где-то от 3 до 10 раз в год. Если у вас камины также будут редко топиться, то можно, наверное, сэкономить на дымоходе. Вот, но часто, если на втором этаже камин есть, то его топят еще реже, чем на первом. Как совмещать камины и печи и их дымоходы? В литературе рекомендуют при соединении печной трубы и каминной вот, делать рассечку в дымоходе кирпичной высотой до 75 сантиметров. Вот. 75 сантиметров. Ну, это где-то 11 рядов кирпича должно быть. То есть, если вот здесь печь, а здесь камин, то при соединении делать такую рассечку. Но я так не делаю. Я обычно их просто соединяю. То есть просто здесь вот выходит дымоход от печи, здесь от камина. Я делаю, ну, как колпак, вот от этого уровня 5 или 6 рядов кирпича поднимаю, а потом просто заужаю на расчетный размер дымохода. То есть вот это место как колпак. Шириной обычно в кирпич, то есть 260 у него ширина. А вот здесь, допустим, выходит дымоход печной. Вот здесь каминный. Ну, вот это сам кирпич. Он просто поднимается 4 или 5 рядов
а потом заужается и идет уже дымоход.